Сегодня суббота, утро, и мы собираемся. И вот сейчас покажу, что на машину приделали. Давно муж хотел вот такой флажок на антенну приделать. Надо немножко бы спустить. Спусти немножко его вниз туда. И он у нас, правда, весь уже растрепался, вон ниточки повылазили. Ну так-то, когда муж выезжает, прикольно с ним развивается. Мы едем в деревню. Я там давно не была, наверное, с марта месяца. Муж там был месяц назад. Да, вот. Сейчас поедем на заправку за зерном и дальше. О, так ничего не прибрал здесь. Ладно, давай буду прибирать. Немножко прибрала, там, правда, лопата лежит, ну ладно. Здесь сапоги еще с Пентропова лежат. Курточка у мужа. И там мешочек положим, нормально будет, поедем. Так, все, мы заправились на 2000 и гоним теперь за зерном. И выезжаем. Все, мы приехали снова за зерном. Муж убежал, а я в машине его сижу, жду. Я сегодня в платье. Погода отличная, тепло, прекрасно вообще прям. Я сегодня наконец-то вам покажу свою новую кофточку. Немножко позже будем останавливаться. Сниму видео, покажу. Или в деревню будем гулять, покажу. В общем, как-нибудь покажу. Мне сын, когда сегодня что, в субботу, в четверг, получается, подарил подарок. Он же мне не дарил, денежки зарабатывал. Подарил на мою мечту уже подарок. Подарочные сертификаты на 7500 на золотую цепочку. Я коплю сейчас денежки, и вот он мне еще добавил. Это очень прекрасно. Я очень счастлива. Сын помогает, вернее, осуществить мечту мамы. Вот. Люблю тебя, сын. Если ты смотришь, обожаю. Вот так вот. У нас вообще хорошо, прекрасно. Я за те выходные вообще ничего не снимала. Кстати, вот кофточка-то лежит у меня. Я в те выходные ничего не снимала, потому что некогда было. Мы еще с мужем работали. И вообще просто ничего не хотела сделать. Такая погода была противная, знаете, вот как говорят, нелетная. Вот у меня вот так вот это было. И не хотела вообще ничего снимать. Сейчас вроде как-то полегче, получше. Вот. Потому что погода наладилась. Сегодня тоже в деревне много-много дел. Ну, сколько успеем, столько сделаем. Все, муж уже вон зерно сейчас будет закидывать. Сиди пока. Да-да, сижу. Там Могу. еще вывозят пока, сиди. Сижу. Куда я убегу, правда? Никуда я не убегу. Это район Чистых прудов. Начало вот там. Там мост сделан, который соединяет город Киров с микрорайоном Чистые пруды. Вот, а это тут уже высотки стоят. Ну, это самые первые, которые построились. К самому краю. У нас в Шкоде вот такая вот штатная магнитола. Мы хотели ее поменять на экранчик. Знаете, такие сейчас продаются. Но нам сказали, что если мы ее уберем, то звук от той магнитолы будет хуже. Не такой качественный, как здесь. А здесь звук, конечно, хороший. Вот, в общем, пока думаем, что дальше делать. Может, в следующем году что-то надумаем. Нам дали контакты электриков, чтобы подключиться к Bluetooth. Тут только выйти, радио у нас работает. Вот это все радио. Пыльно такое все. Вот. В общем, не знаю. Если у кого-то Шкода Октавия А5, расскажите, что вы делали, чтобы у вас звук был, ну, музыку свою можно было слушать. Кстати, на время не обращайте внимания, мы снимали клеммы с этого, сбивали, в общем, ошибки, и время тоже сбитое теперь у нас, неправильно стоит. А нас сейчас остановили гаишники, представились и документы попросили, посмотрели и сказали: хорошего дня, и мы помчали. Это, наверное, с моря первый раз, да? Да, кстати. Да, с моря. Так вообще по Кирову мы ездим 4 года. Вообще нифига. И это второй раз нас остановили. Первый раз, когда мы ехали, это было года 3 назад, наверное, нас остановили. Мы ехали в Шабалино, там ДПС. Вот. И то, что у нас не было включено, просто эти габариты не были включены. Там по новому мосту-то, да? Да, вот. И сейчас второй раз здесь остановили. Вот так вот.
Мы даже обрадовались, что нас заметили на дороге. Да, Саша? В общем, мы почти в деревне, но не можем пока заехать. Здесь как-то сыро. И муж сейчас пошел дорогу искать. В общем, тут такая лужа, что мы можем сесть. Вот стоим. Жду мужа, что он скажет. Какой вердикт даст. Перед нами вот такая вот лужа. Видите? Колеи. И если мы тут поедем, вот, к примеру, да, вот там вот муж просто сядет. Вот в той грязи. Он туда побежал. Где он там? Вот, видите, бежит. Дорогу смотрит. У нас вот летают какие-то птички. Очень интересно кричат. Слышите? Такие интересные. Верх у них черный, а под низом пузико белое. Это как будто птенчики летают. Не знаю, что за птички такие интересные. Сейчас будем ждать мужа, узнавать, что там. Сейчас знаешь, что сделала? Давай. Немного левее дать. Да. Давай попробуем. Так, все. Ой, как пахнет вкусно черемуха везде. Вообще обалденно. Сейчас муж поедет. Будем пробовать. С Богом. Вот тебе и высокий клиренс. И толку мало. Куда-то надо было еще выше покупать. Самосвал надо. Или Ниву. Целая история здесь проехаться. Давай. Yes. Молодец. Моя траектория сработала. Все, я бегу. Тебе было страшно? Чуть-чуть было очково, что мы Забуксуем. забуксуем в этой яме. Но ничего, пронесло, слава богу. Да, наконец-то проехали. Ну, сейчас все, уже будем дома на месте. Я, видите, в новой своей кофточке. Еще в ту осень связала. Первый раз только выгуливаю ее. Ну, эти птички-то летают. Интересные птички. Что же за птички такие, да? Ой, у них еще и на голове такая штучка. В общем, посмотрели мы сейчас, как птички называются. Называются чибис. И вот здесь вот все растаяло. А запах-то какой вообще. А тут грязно. Все уже зелененькая. Красота. Заезжаем наверх. Слава богу, что еще сухо вот здесь вот. Твердо, хорошо. Угу. Сейчас будем снимать, как муж меняет донышко у пчел. Ну, чистит домики от их испражнений, скажем так. Где только вот они, не вижу пока. Вот цветет ирга. Красота. Яблонька так и не ожила частично. Надо подпиливать ее, наверное, чтобы она более-менее чувство пришла. Ну и где они? Ладно, пока их нет, покажу. У свекрови наросла рассада. Перцы, томаты. Еще какие-то цветы. Ну, наверное, как обычно, эти петунии. Вот тут уже, видите, даже прям цветочек уже. Вот. Здесь петунии. И там петунии. И везде петунии. Вот они. Все, пришли.
Посмотрим. Мужу уже надо, чтобы я снимала, показать. Вот видите, он снимает донышко. Ой, там сколько пчел-то, бог ты мой. И вот сейчас они будут ставить. Получается, мне сегодня на улицу выход, вернее, на улицу мне закрыт. Все, вот закрывает. Расшифровку, то, что я снимала, сделает муж. Потому что я не сильна в этих медовых, пчелино-медовых делах. И поэтому пусть он расшифровывает, что он там делал. Ну, я знаю, что они это соскабливают. Сейчас что-то там это уберут. В общем, не буду врать. Он сам расскажет, что там они убирают куда-то, зачем все это делается. Я в этом не сильна, реально не сильна. И не буду строить из себя умную. Вот так вот. Я только сильна то, что знаю. Я в пчелах знаю только одно, что они меня грызут. И у меня потом глаза пухают. Они очень любят очень куда-то в бровь. Ну, в общем, где-то все возле глаза меня любят теребить. Вот пришли еще. Еще сейчас будут. Вы тоже видите, донышко чистое. Знаешь, что муж говорит, вот эта технология, донышко меняешь, переставляешь, только это выходит быстрее чистить донышко, чем, к примеру, вот раньше были у них несъемные домики, несъемные донышки. Это приходилось бы доставать все рамки оттуда, всех пчел шарудить, получается, чтобы вычистить дно. А так, видишь, просто берешь, переставляешь, и все готово. Что вот там вот они сидят, я не знаю, что там интересно. Вот сколько пчел летает. Ой, господи, как страшно. Я тот человек, кто боится пчел, но обожает мед. Немножечко процесс засняла, то, что поближе они были, меняли. Там что-то они должны роиться, не роиться, в общем. Итак, значит, это бархатцы. Снова петунии. Я так понимаю, что все петуния и бархатцы. Вот и тут домашние такие цветы цветут. Вот тоже домашние цветут и плюс петунии. Такой вот тут оазис у свекрови. Красота. Мы поели пиццу, когда приехали, перекусили, потому что очень есть хотелось. Утром не позавтракали. Вот. И сейчас вот Саша делают дела, а я вот теперь на улицу никак не выйду. Только ближе к вечеру, дай бог, потому что сейчас там пчелы, они сразу на меня. Они же знают, что я приехала. Вот, ждут. Так что я не пойду, буду сидеть дальше вязать. Вот так вот. Может, что дома поделать бы. Короче, не знаю. Сижу дома пока. Дадут команду, пойду делать. А так пока не знаю, что делать. Я боюсь на улицу выходить. Хочу, но боюсь. Один раз решила, думаю, ой, выйду. В то лето. Ну, вышла. Долго-предолго ходила. Неделю с таким фонарем ходила. Где-то даже у меня видео есть, кто смотрел. Напишите, что вы видели меня с таким затекшим глазом. Ладно, пошла я дальше вязать. Взяла с собой вязание и буду дальше сеть вязать. Иди никуда. Отпускай.
Ты ж тракторист, вылазь. Я могла ведь так попробовать. Ты в меня просто не веришь. Давай выйдем. Поехали в поле. Да, сейчас на кладбище. В общем, я выбежала из дома и в припрыжку села в машину. Сейчас поедем с мужем на кладбище. К брату у него не были на день рождения его. 2 мая у него не было день рождения. Мы не были. Но поминали дома. И на Радоне вспоминали. Кто помнит, ролик снимала, пироги пекла. Вот. А сейчас вот сижу тут, в общем, жду его. Оделась, смотрите, как вот в деревне говорят же, все, что дома есть, все можно на себя навздевать. Одела, в общем, футболку. А сквозь эти дырочки у кофты продувает все равно ветер. Под кофту делаю, то есть на футболку делаю еще одну кофту тонкую. И эту, как завершающий такой итог. Вот, в общем, муж мне не дал понажимать на педали, поездить. Боялся, что я ворота снесу. А я могу, да. Я все могу. Я говорю, поехали в поле. Нет, говорит, не поеду. Не повез он меня в поле на тракторе кататься. Я бы на тракторе прокатилась сейчас. Я бы вообще на всем каталась бы. Ну, только дай волю, я буду кататься на всем. В общем, мы приехали. Сначала была погода не очень такая, знаете, как будто даже предгрозовые тучи начали ходить. В принципе, вот они остались. Вот тучки-то, видите, так они как бы есть еще. Блин, ну какие у нас стекла грязные, смотрите, вообще прям беда. Вот, эти тучки остались вроде как. Но сейчас вышло солнце. Только что сидела вот дома, не было солнца. Вот, где как вот почище-то, вот. Видите, солнышко вышло. А дома сидела, не было солнца. Вот так вот. Зацените мою кофточку. Попрошу еще мужа потом снять меня отдельно. Ну вот рукавчик. Это, в общем, я в том году. Вообще история этой кофты началась очень интересно. В том году, осенью, или когда-ли там, летом, я сидела же дома, нечем было заниматься. Я довязываю остатки ниток. Значит, начала вязать просто квадратики. Ну, думаю, что-нибудь свяжу, там, ноги закрыть или что-то такое, на табуреточку бросить, может, еще куда-нибудь. Короче, что-нибудь такое покрывальце небольшое свяжу. Пока я вязала, у меня созрел мотивчик кофточки теплые в голове. Значит, пока я все это вязала, мне пришлось еще 100 000 раз бегать, докупить в итоге эти нитки. Я еще несколько мотков сбегала, ну, мотков 10, наверное, купила. Часть какая-то осталась еще, опять-таки остатки. Вот. И я вот связала вот такую себе кофтешечку. Что-то подумаю, наверное, сделаю подклад. И будет тепло, хорошо. О, с собой, да? Это мама послала, да? Ну, помимо субботы, воскресенье. Да, можно как бы, да. Кстати, у марийцев поминальные субботы, и в субботу поминают после обеда. Это у марийцев. А у нас до обеда поминают. Так что мы сейчас как раз время после обеда, и мы очень даже в аккурат едем. Вот. В общем, и довязала я эту кофточку из этих, ну, из этих вот, то, что было. Ну, то, что было, больше половины было куплено. Да, ведь, муж? Ага. Рассказываю, как кофточку себе вязала. Началось с чего все? Началось с того, что я моточки довязывала, да? Ну, а потом в итоге мы еще бегали, покупали раз, потом второй, потом третий. Но я понемножку все брала, думаю, да ладно, вроде уже хватит. Да вроде уже хватит. И все никак не хватало, да, у меня ниточек. Вот. В итоге вот так вот получилось. Муж не дает мне на тракторе прокатиться во дворе. Надо, говорит, куда-нибудь в просторы, а в просторы меня не укатывают. Боится, что я сломаю ворота, положу их. Зато быстрый демонтаж. Все равно собрались другие ставить. Да. Так что я, пожалуйста, хочешь, чтобы был демонтаж, пожалуйста, я сделаю. Еще сегодня надо по Бобровке как-то сходить, Саш, посмотреть.
Да? У нас же теперь бинокль есть, мы же теперь с биноклем. Вот, все, ладно, мы поехали, сейчас поснимаем немножечко. В деревне хорошо, так все зелено стало, березки. Вот, ну, я не могу налюбоваться на наши березы. У нас самые красивые березы вообще в мире. Ни у кого таких берез нет. О, это что-то у вас на ДК, на Дом культуры-то. День Победы. День Победы, да. Сейчас поближе подъедем, покажу. Вот подъезжаем к Дому культуры. Пусто. И, вон, видите, украшено. Поближе сейчас. Что-то не делается на ходу. Вот. Что-то у нас скрипит машина. Надо будет опять сервис гнать, проверять. Церковь. Я думала, я за рулем прокатюсь. Тут можно? Какой по асфальту будешь ездить? Нет, я тут, может, хотела. А, вот забор-то мама сказала. Новый сделали или просто покрасили? Новый, тут металлический. А, металлический. Вот видите, это что, своими сломы не собрались опять? Да? Вот На видите? это не выделяют деньги, бюджет, нету денег. Да. Ну мы еще тут погуляем, да? Остановимся, обратно поедем. Очень красиво, молодцы. Вот. Все сами жители делают. Давай. Мы вот с мужем подъехали. Сейчас туда вот пойдем на мостик. Сейчас муж развернется. Красота. В общем, вот тут что-то все скрипит. Непонятно, что скрипит. Вообще ничего не вижу, что там может скрипеть. Может быть, что-то где-то задевает. Может быть, грязные пружины. Что там? А эти-то штуки-то? Кошмар кошмарский. Да, вот тут-то у нас вообще уже беда прям. Дальше время сделано. Срочняк надо отдавать прям в ремонт. А то скоро начнутся поездки на машине на работу. Ну-ка ты сейчас, давай поснимаю, а ты покачай немножко, я посмотрю. А, кстати, некая. Вперед, наверное, да? Угу. Так нет. Ну-ка, иди сюда. Погоди. Так все ж таки сзади скрипит-то. Сзади же, ёпта. Мне почему-то так же вот казалось. Вот тут сзади скрипит. Знаешь, где скрипит? Вот тут внизу. Где-то здесь внизу скрипит. Под колесами, значит, это. Что-то, может, застряло? Может, надо будет снять как-то, посмотреть, Саша? А с этой стороны. Давай. Погоди. Прислушайся. Давай. Здесь меньше, но тоже в этой же части. Как раз что мы решили эти отбойники. Может, это из-за них? Из отбойников? Это как? Не критично вообще, не все. Надо. Это для меня все критично такое. Давай возьмем это. Давай. Сейчас попробую себя снять. Вот, в кофте. Ну, мне саму себя полностью не снять во весь рост. Надо мужа просить. Вот, сейчас пойдем, сходим до кладбища. Надо прогуляться все равно. Да, можно. Кстати, у Саши в деревне здесь у всех есть свое погоняло. Вот у всех. Я не знаю, у них тут имен, в принципе, как бы уже даже не существует. Зато погоняло это прям вообще. И такие погоняла у них смешные тут. Как это, грибок, да, есть. Потом кто еще? Еще смешной кто-то был. Гарнир или как его? Вот. Человек что-то там просто сказал, и прикрепилось название. Ой. Что-то скрипит. Страшненько. Вот. Везде так пахнет вкусной черемухой. Саша, что такое скрипит? Дерево само. А, само дерево?
Ой. Черемуха это вообще балдеж. Ой. Ну нынче черемуха, Саша, цветет раньше, да ведь? Да, в принципе, я бы не сказал. Не сказал бы? А мне почему-то кажется, что как будто раньше. Вот. Ага. Понятно, скоро картошку садить. Скоро Максюха приедет с нами в деревню. Мы уже с ним договорились, что на какие-то выходные придется его нам с собой взять. Саша, я впервые в жизни своей вижу, как цветет заячья капуста. Я никогда такого чуда не видела. Прикинь? Смотрите, опять ищем выход с другой стороны. И вот что нашли. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. И что-то вот еще. Ой, вот еще что-то лежит. Обалдеть. И здесь какая-то еще надпись. Ну, вообще ничего не поймешь. Очень интересно. Знаешь бы, Саш, краской покрасить было бы видно, да? В общем, вот такие вот на отшибе лежат памятнички. Да, вообще две. Маленькая какая-то вот еще. Надгробья такие малюсенькие. Тут ничего не написано. Может и написано, но заросло, да? Какая старая, как его, памятник какой. Захоронение 1941 года, да. А дата рождения 1880-го. Первого. Что это? Мая, что ли? О, марта, то есть, да? Ой, так. Апреля? Нет, подожди, 18-го. Что-то непонятно. 18-го. А, 1800, да. 1 марта получается. И 28 января человек этот умер, Патрушев Александра. Ой, как интересно. Идем дальше. Кстати, вон еще плита валяется. Там что-то даже написано на ней. Дай-ка сползу. Дом. В общем, вот что-то еще валяется. Здесь столько много этих старинных надгробий всяких, вот этих памятников. Это мы в русской части кладбища, Саша, сейчас шли. А куда мне дальше-то? А, вот. Всё. Вот еще здесь покоится деревня Бора. Брод. А, Брод? Бора. Борд. Борд или Бора. Мид. Непонятно. Тут выкапывали, когда копали, сколько этих плит. Вон еще одна. Давай посмотрим. Да тут их вообще прям куча. Это выкопано точно. Ничего не понятно, да? Не понятно. Их надо, знаешь, как вот так чем-то только раскрашивать. Там еще 3 плиты. Это вообще как будто какая-то символика. Ну, что-то как будто зашифрованное. Ну, в общем, что-то какую-то надпись опять нашли. А, буква А, он как будто вверху. Е, Ф вот есть. Интересно. Смотри на камере, ты, Саш, видно? Иди сюда. Я вот так вот не вижу, да? А вот на камере смотри. Видишь букву F, Е есть, буква П. И вот эта буква как будто перевернутая. Опять. Вышли вообще какой-то другой дорогой. Здесь вот русская сторона, а там, где заходили, там марийская сторона. Но я ее не снимала. Вот сейчас другой дорогой выходим.
А воздух-то какой свежий. Потрясающе. Все оживает. А борщевик-то крупнее всех. Да? Кому чего, а борщевик-то уже вымахал. Смотрите, какой огромный просто. Ядреный такой. Да, конечно, если вот такие сухостои стоят. Вон, все поле в этих сухостоях. Вообще, ну тут красиво. Тут такие деревья жуткие. Скрипят. Там где-то скрипят. Ой, жутко. Мы прям попали в черемуховый рай. По мостику вот топаю. Вот. Ой, столько. Еще, так я говорю, здесь куда ни поверни, вот так вокруг. И смотри, везде черемуха, везде вот так вокруг. Как стена, да, идет? Черемуховая стена. О, дышались. И у нас опять солнышко ушло. И пришел ветерочек. Опять серость. Вот. Обиделась на мужа, ушла назад. За руль не дает садиться. Вот. Выезжаем. Сходили, в общем, погуляли. Очень мне понравилось. По другой дорожке еще прогулялись. Если бы еще муж до истерики не довел бы, не ушел бы от меня подальше. Умеет же муж меня сбалансировать, блин. У тебя не было истерики, ты просто испугал. Да, я боюсь оставаться одна на кладбище. Я могу с кем только быть, с кем-нибудь только там быть. Одна не могу там находиться. Мне одной страшно почему-то. Ну, жутко. А тем более там такие старинные памятники всякие были, надгробия, плиты. Понятное дело, жутко. У них тут вообще этому кладбищу, наверное, лет 200, если не больше. Вот. Не, больше, наверное. Больше даже, да? Вот так вот, очень старенькие такие, ну, захоронения. Если погулять по русской, части кладбища, то там, наверное, еще будут старее. Походить, наверное, Да, надо только днем, да? ну, понятно. Да, надо как-нибудь приехать, когда будет солнечно, тепло, хорошо, и погулять. Так ведь? Посмотреть, вот так вот. Я говорю, я поеду, тебе помогать буду. А что ты, у тебя пчелы шарахнули? Да, а в итоге он пчел-то пошурудил, и я теперь вылазить боюсь из дома. Вот. Так вот. Пришли к памятнику, приехали. Вот тут церковь и памятник. Вообще хорошо, да, забор. Жители сами скидывались и покупали, делали забор. Все сами делают, красят сами, ухаживают, прибираются, все сами. Вообще большие молодцы. А не как у нас в городе, да, Саш, кричат? Да? Все недовольные. Вот. Очень тут неплохо таки даже. Ой, тюльпанов-то сколько много, да, Саша? А можно? Сейчас кирпичик уберу. Зайдем сейчас. Парта стоит. Очень красиво. Прям очень. Вазы так поставлены, да? Молодцы. Так. Цветочки что-то выпали. Угу. Нет, просто как будто вылетели. А тут, видишь, на монументе. Ага. Ой, такие молодцы, тюльпанов нанесли. А тут смотри, какой тюльпан красивый, беленький. Боже, какая красота. Все, память. А они в прошлом году такой цвет красили? Или еще подкрашивали? Сегодня нынче вообще красили. А, да?
Не, молодцы. Я говорю, у них тут так вообще хорошо. Вот пример, где чисто. Вот здесь чисто, да? Сколько ходим, всегда чисто здесь. Все выкошено, все прибрано, никакой мусориночки, кустики, вот все обработано. Хорошо так все. Молодцы. Флаги развесили. Такие молодцы прям. Душа радуется, да? Вот от кого нужно брать пример и делать самим, а не ныть там, что власти виноваты. Все сами делают люди. Бабулечки, дедулечки, вот такой возраст уже, все делают сами. Не, ну забор вообще шикарно, да, молодцы. И смотрите, все и покрашено. И тут это такой цвет уже был, да, Саш? Все сами сделали, прикрутили. Нет, молодцы, молодцы. Вот так вот надо с кого брать пример-то. А не ныть, что ой, власти не делают. Люди и дороги здесь сами делают. Все сами. О, прям умнички. Вот надо кому памятник-то ставить, да? Саша? Таким жителям, да, надо ставить памятник. При жизни еще. Вот, все, садимся, едем дальше. Ладно, я уже на тебя не обиделась. Да. Сажусь вперед. Так уж и быть, не буду больше пока обижаться. Ну, только пока. Доехали почти до дома. Я решила сходить на речку. Ой, на пруд. Не знаю, что там слышно будет, не слышно. У меня тут ветер сильный. Микрофоны не зарядила с собой, но не зарядила. Вот. Ветер-то вообще сильный, прям аж волосы сдувает. Нифига тут запрудили все. О, обалдеть прям. Все в воде. Мы тут с мамой в том году вот по этой опушечке собирали землянику. Ну, тут клубника растет дикая. И вот этого безобразия здесь никак не было. А сейчас, посмотрите, есть. Все заполонили бобры. Офигеть просто. Не подумала бы никогда, что здесь такая вот водопадь. Видите, все погрызено ими. Сейчас к пруду пойдем, посмотрим, что там интересного. Вот. Ветер такой сильный. Пока шла, смотрите, увидела дерево грызенное бобрами. Вон, видите, вдалеке, как карандаш. Точно дерево лежит. И вот здесь вот еще тоже дерево лежит. Все затужено. Сейчас здесь идешь, короткая такая травка, ну, все хорошо видно. А через недельки 2 здесь пройдешь, здесь все будет заросшее. Все, я почти подошла. Наоборот, не стало ничего. Правильно? А,
шалаш какой-то есть. Нет, не шалаш. Как будто дверь какая-то. Ветер. Ой, какая же красота, эти березы. Не могу поймать. Красота. Такие маленькие листики. Прелестно. Тут жёг костер. Какая-то дверь. А где здесь стол? Тут был же стол. Муж говорил, то что сделали. Чего-то здесь ничего не сделали. Может, в другом месте. Вот я люблю у той березы находиться. Мне так нравится. Пройдем. Я думаю, пройдем. Прям джунгли. Такие-то. Вот мой маленький здесь оазис. Я не трус, но я боюсь. Бывает, я боюсь оставаться даже где-то одна. Вот какая-то трусиха, прикиньте. Смотрите, у пруда как будто течение. Рябь. Обожаю это место. Оно какое-то прям очень симпатичное. Необычное, симпатичное. Красиво здесь. Тихо, спокойно. И что-то где-то все время трещит, и я боюсь. И муравейник тут охренеть какой. Хотите покажу? Обалдеть. Боже мой, я, наверное, пойду в другом месте посижу. Вот это супер муравейник. Ой, как их тут много-то. Боже мой. Их тут прям везде, этих муравьев. Ладно, пошла я в другом месте поторчу. Вон там, где досочка есть. Посидим. Просто посидим, покайфуем. Отдохнем. Снимем всю отрицательную энергетику, привезенную из города, и оставим ее здесь. Вот прямо так вот возьмем и скинем. Рыбка. Смотрите. Видите кружочки? Это рыбка. Приехала мужу помогать. А муж в итоге один все делает сам. Но я ему после бани сегодня массажик сделаю. Массажер с собой взяла. И сделаю ему массаж. Почему, когда тебе мало лет, тебе там 17, 20, 25, ты ничего этого не замечаешь, ты живешь почти у природы, и ты этого не видишь. К 30 годам ты переезжаешь в город, лишаешься всего этого, живешь в городе длительное время и начинаешь понимать, что тебя тянет обратно туда же, откуда ты выехал. Ну, я имею в виду не на ту, прям вот, не в то место, где ты жил до этого, а вот прям тебя тянет обратно в грядки, на природу, в свой дом. Почему? Неужели это заложено, вот было с детства, что ты воспитался, ты рос в этой атмосфере вот грядок, природы, уединения вот такого? Или это вообще на генетическом уровне, что человека тянет вот именно сюда, именно к земле, именно вот к такому же живому, как и он сам. Я не знаю, как даже это объяснить. Вот я думаю, что я вот просто, значит, родилась в сельской, ну не сельской, в поселке, да, я жила в поселке Антропово, потом в поселке Шабалино,
И мне это близко. Я привыкшая жить на земле, привыкшая там все делать своими руками. Меня не страшит это ничего. Может быть, люди, которые родились в городе, они наоборот не понимают этого, как можно жить в таких вот условиях, типа вот этого всего. Тут же нет комфорта, тут же ничего нету. По идее, это правда же, здесь нет комфорта. А мы, кто жили в поселках, в селах, в деревнях, понимаем, что вот он комфорт, вот она природа. Это чистый свежий воздух, от которого легкие, знаете, так пузырем так надуваются. Ты прям надышаться не можешь. Ну, вот я, по крайней мере. Не понимаю, в общем, как это объяснить, но вот тянет обратно в что-то такое красивое. И вот каждый бы свой выходной хотелось бы на природу куда-нибудь выходить, выбираться. Мы сейчас с мужем будем домой забирать палатку, что там у нас еще, матрас надувной, ну, короче, все, что у нас есть для пикников, вот, выезда на природу, мы сюда сейчас заберем, обратно домой и привезем, в общем. Будем опять странствовать. Еще, кстати, да, мы хотим купить спиннинг, хотим начать рыбачить. У мужа, знаете, он рассказывал, что когда-то в детстве он ходил на рыбалку, что у него было такое увлечение, и говорит, хочу снова. Ну, в общем, хочется порыбачить. Вот сейчас нам останется только спиннинг купить. Там всякую лабуду остальную. И будем учиться рыбачить. Сын, кстати, в детстве у меня тоже рыбачил. Так он любил все это. Залезет вот в сапогах подальше в пруд с удочкой, наловит рыбешек таких маленьких, кошку накормит, кошка счастливая. Вообще, счастье. Как вы думаете, а вечером пойдет дождь? Или вообще сегодня будет дождь в этот день? Кто угадает? Пишите в комментариях, кто угадал. Надо вставать и потихоньку топать уже. Банька топится. Навозом пахнет. Муж курит. Коза там орала, что-то перестала орать. Ну все, мы пошли в баню. Скоро встретимся. Проверяем фонарики. Вот. Ну так, смотри, даже вон далеко как видно, да? Видишь? Да. Так, сейчас включим другой фонарик. Блин, надо, погоди. Вот. Вообще хорошо, да? Хорошо. Даже с одним фонариком прекрасно видно. Сейчас попробуем с другим. Со вторым фонариком. Вот, с двумя фонариками вообще как днем. Оригинально, да? В общем, наконец-то мы проверили наши фонарики. В действии. Да, в действии. Очень нам нравится. Мы, в общем, вышли на улицу. Тут темень кромешная. О, боже, ласточка. Угу. Уходить надо? Вообще. Не клюнет нас? Она, видишь, боится залететь. В общем, сейчас снимали, ласточка прилетела тут у мамы гнездо. На улице тепло, да, Саш? Да. Вообще хорошо, дождя нету. Я же спрашивала, будет дождь или не будет. Дождя нет. Так что, да, мы надеемся, что не будет, нам он вообще не нужен. Так что вот. Всем доброе утро. У нас воскресенье, 11-е. Пошли в магазин, был дождь. Сразу разведаем обстановку. Что там по дороге. Потому что как будто бы дорогу развезло. Сейчас надо открыть дверь одной рукой. Вот. Оделась в сапоги. Опять. Пойдем посмотрим, что там с дорогой. О, машинка стоит.
красота-то наша. Вот тут-то вроде как бы сухо, да, а вот там вот дальше уже сыро. Ну что, друзья наши, мы выехали домой. Сегодня мы едем через Лебяжье. Потому что где мы заезжали с Лоскутова домой, в деревню, там сегодня вообще нелетная погода. Если мы вчера проскакивали там лужу, то сегодня там совсем никак. Нет. Ночью сильно лето. Да, ночью был очень сильный дождь и все, короче, залило. Сейчас вот едем по дороге, покажу, какая у нас тут дорога интересная. Вот так тоже здесь замочила дорогу. Вот такая вот каша-малаша, в общем. Я не знаю. О, бог ты мой. Ох, как машину затащила. Ё-моё. Блага всегда так. О. Экстремальное вождение. Благо, что еще никого навстречу нет. Вот дальше уже сухо, да? Опять в горку, потому что, видишь, горку Ага, бывает. ага. Вот такая у нас дорога сегодня экстремальная. Но муж у меня знаток таких дорог. Он легко управляет. Меня посади, я сразу же застряну. Да я даже руль выкину из рук. И если, честно говоря, я вообще не сяду за руль. Ни за что. Вот так вот. Мы сегодня выезжаем. Мы забрали сегодня палатку домой. Матрас надувной. Максимка у нас покупала еще на юге такой матрасик загорать. Тоже все с собой взяли. Скоро же совсем тепло будет. Ну, сейчас проблема тоже стоит такая, да, Саш, как ехать сюда картошку садить, когда, что, как. В общем, надо бы уже садить, ехать. Ну, как, чего, пока непонятно. Вот, будем соображать, на этой неделе поедем или на следующей поедем. Теперь я работаю не только же, ну, у меня теперь выходные не только же на выходные выпадают, а еще и на рабочий день. В общем, будем соображать по загруженности у Саши. Да. Посмотрим, Да. как получится. Но ехать нужно садить картошку, потому что все равно мамы здоровье. Что-то совсем не радует. В общем, наши мамы стареют. Так что надо помогать вон, ехать. Так ведь, муж? Конечно. Ты хороший. А мы еще сейчас здесь приедем в Лебяжье и поедем на мойку, потому что машина будет вообще грязная. Я потом сниму, покажу. Так, сыры здесь. Тут тоже самое вода, вот ушой вот это плохой, там красного плюща тоже. Да? Потом там нормально. Вот от лажа будет нормально, а гораздо лучше, я точно уверен. Хотя где-то мы раз ехали, до Лажа была дорога плохая. Аж Лажа. Сейчас вот видишь, будет лучше. От лажа. Главное вот этот отрывок пересечь. Вот до моста. Ага. Кошмар. Так, мы выехали на асфальт. Вот машина. О, тут-то сколько висит грязи-то, боже ты мой. Там тоже все в грязи. Да. Вся насыпырка грязная. Передок-то, конечно, ушаньком. Передок-то, конечно, ушаньком. Весь грязный. Вообще. С твоей стороны грязнее, чем с моей. В общем, мы доехали до почти Лебяжья. Тут осталось, может, с полкилометра, с километра. И поедем на мойку. Ой. И поедем на мойку. Будем помоем машину. Надо как-то до Кирова доехать. Вот. Не знаю, на 100 рублей наличкой только есть.
Помоем, не помоем, ладно. Что не придумаем, в общем, сколько помоем. В общем, пытаемся оплатить. А у нас не принимает купюроприемник денежку. Нифига вообще не хочет. Не хочешь, конечно. Мультика грязная. Моем сегодня без пены, чисто водой. Хотя бы грязь смыть. Мы немножко помылись и теперь поехали дальше. Сейчас из Лебяжья едем на Советск и из Советска в Киров. Вот так. Через Советск, да, едем? Мужик-то мой опять язык высунул. Навигатор свой настроил. У нас дождь пошел. Вообще прям он фигачит. И такая туча серая над нами. Огромная. И гонки наблюдаем с мужем, как люди гоняют. Кто кого обгонит быстрее. Видите, все торопятся. На машине опаздывают. А мы вот, Галина едет перед нами, и мы вот и спокойно едем. Она все обгоняет, что-то обгоняет. А у нас все хорошо. Мы вообще никуда не торопим. Да. Мы с мужем вообще любим потихоньку ездить. Тише едешь, дальше будешь. И целее будешь, да. Едем себе и едем. Дождик, тем более, да, асфальтное покрытие влажное. Да. Это тоже... 90 километров в час нормально. Да, да. Вот проехали промежуточек небольшой, и уже стало солнечно. Совсем красивое небо голубое. Дождик больше не льет, и тут дорога сухая. Похоже, здесь вообще не было дождика. Вчера, когда мужа снимала, они там с мамой что-то убирали пчел, дно. Это называется чистят дно. Ну, короче, все мы, живые организмы, испражняемся. Правильно? И донышко это зимой, пчелки наиспражнялись, его почистят и вставляют уже вот чистое. И они опять могут заниматься всем, чем там положено. Осенью тоже такая же процедура есть? Нет, только раз. Раз в год, да? Вот такая процедура раз в год бывает. В общем, вот. Ну, это нужно делать, чистить. Чистка ульев, короче. Да, чистка ульев. Ну, генеральная уборка у пчелок. Пчелки вчера сидели дома. Их было очень много, я посмотрела, да? Потому что на улице, когда холодно, в улей ползать вообще как бы так-то опасно. Но вы подписывайтесь на мой канал. Пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на телеграм-канал. Всех любим, всех целуем. Пока-пока.